А, да. О, включилось. Затянувшись сигаретой и глаза прикрыв рукой, вспоминаю я о Лете, о своей любви былой. Опустив понуро плечи, загрустив, смотрю в себя. Все не мыло и постыло, мой любимый, без тебя. Сыплет капли по карнизу, дождь осенний поутру. Твою нежную улыбку в своей памяти сотру. Позабуду все, что было, что могло судьбою стать. Твои мысли и поступки никогда мне не понять. Погашу в гостиной свет я и на все махнув рукой. Позабуду о том лете, о своей любви былой. Отшила мужика. Ага. Что тут нажимать? Не, ничего. Хайф снимаю. Даль лазурная, зеленый виноград, альбатрос, играющий с волною. Зацепился мой счастливый взгляд за скалу, нависшую над морем. Галька серая, размытый горизонт, след медузы на моем колене. Тени падают, срываясь со скалы, исчезая в шелестящей пене. Желтый персик, бронзовый загар, белые песчинки на ладони, розовый рапан к виску прижав, слышу я, как сладко море стонет. То есть эмоцию, да, передаю, как эмоцию. Интересно, лежит, да? На пляже, человеку приятно, и он передал всю эмоцию. Такие детали. И ця эмоция уже есть у нас. Я люблю зеленые глаза, цвет их лета, бег в июльских травах. Если вдруг в них промелькнет слеза, чудится мне изумруд в оправе. В голубых я вижу только снег, в карих вишнях утонуть мне страшно, а в зеленых омут я могу броситься бездумно, бесшабашно. Медленно колышет океан нити водорослей в солнечных отсветах. Глаз зеленых тайна и обман пусть меня уносит на край света. И подхваченная сладкою волной, имя позабыв, взмываю ввысь я. Кто придумал этот цвет дубрав, эту терпкость виноградных листьев? Мне б волной морской теплой, с легкой пеною, приласкать, обнять, окутать, только некого. Мне бы ветром легким, летним, быстрым, за вселенную, мне б к любимому всем сердцем, только нет его. Мне б глаза закрыв атласной тонкой лентою, по плечам родным скользить, ласкать и баловать, мне б к любимому прижаться, только нет его. И бледнеют от разлуки губы алые. Все забыто, все растоптано, заброшено. Он с другой меня не вспомнит, не раскается. Только слез моих хрустальные горошины поцелуем губ искусанных касаются. Вот страдает человек, да? Ага. Поставь нотабене. А? Нотабене. Да, давайте. Вы смотрели на меня с восхищением, но скользили в ваших жестах и словах снисхождение, ирония, умение все оставить на своих местах. Ветер, буря, шторм, мои желания, ваши, жар, остуженный дождем, свет любви в потемках мироздания нас влечет. А мы чего-то ждем? Жизни правила, устои и условности мир метущийся заталкивают в плен, но парит как будто в невесомости вдаль зовущий ветер перемен. Вот не любого направил. Он пытается разорвать. Правила мешают. Правила мешают, устои мешают. Вам тяжело? Не. Уносит память в прошлое меня. Не знаю, сон забытый, правда это ли. В твоей руке лежит доверчиво моя ладонь, как солнцем поцелуями согретая. Реки зеркальная очарующая гладь качают облака с небес упавшие. И мы плывем на этих облаках, лишь миг назад вселенную познавшие. Звенит июль натянутой струной, волна ласкает плечи опаленные. В твоих глазах цвет неба голубой, в моих кувшинах заросли зеленые. Не знаю, сон забытый, правда это ли, тот летний день, оставшийся в былом. Страшная стрекоза напомнила об этом мне, сверкну на солнце золотым крылом. Вот тот квадратик
вместо круга снимаю, да? Мой милый, нежный, верный друг, мой добрый, ласковый котенок, моя сестра и мой ребенок, и в шторм спасательный мой круг. Как много мыслей о тебе, мой мозг вершит свою работу, твои дела, твои заботы, все не дают покоя мне. Хочу, чтоб солнышко всегда свой луч к тебе несло с рассветом, и ты в безумном мире этом с пути не сбейся никогда. Пусть наши дети будут с нами, пусть будут счастливы они, здоровы будут папа с мамой, и светлыми их будут дни. Не спеши, не беги, не целуй на ходу, посмотри на меня как прежде, задержись хоть на миг, я к тебе подойду, и в зеленых глазах моих вспыхнет надежда. За морщинками первыми ты угадай, тот же пыл, ту же страсть, тот же вызов. Задержись на секунду и руку мне дай, и почувствуй, как мил мне и близок. Как костер поутру наши чувства подчас угольками белесыми тлеют, каждый день суета забирает у нас то тепло, что так в юности греет. Обниму тебя крепче, губами коснусь твоих губ, таких близких и сладких, как на крыльях лечу и как прежде хочу для тебя быть вселенской загадкой. Хватит? Угу. Ну, надо, давай. То, что я прошу.